Что, если я скажу тебе, что те сомнения, которые ты испытываешь, на самом деле уже являются любовью в ее чистой необработанной форме? Да, возможно, это звучит неожиданно, но в этом есть своя правда. Молчание, отсутствие четких действий, эмоциональные метания — все это, возможно, является самым прозрачным способом бессознательного сообщить о своих истинных чувствах. Он уже сделал выбор в твою пользу, даже если прямо этого не осознает. Погружаясь в глубины человеческой души, мы понимаем, что истинные чувства редко выражаются громко. Они чаще всего шепчут, как утверждал Карл Юнг. Если ты прислушаешься, то поймешь, что он влюблен в тебя гораздо глубже, чем способен признаться. Самые мощные знаки этого могут быть прямо перед тобой, но ты, возможно, их еще не видишь. Сегодня ты не просто услышишь объяснение, но и увидишь все, что всегда чувствовала, но что многими считалось преувеличением. Ты поймешь, почему настоящая любовь редко приходит с уверенностью, а проявляется через сомнение, смятение и обескураживающее молчание. Карл Юнг говорил, что то, что не осознается, проявляется как судьба. В любви это особенно верно, потому что порой разум еще не понимает, но душа уже все знает. Возможно, ты уже встречала такого мужчину. Он противоречит сам себе, приближается, а потом отстраняется, смотрит на тебя, как на целый мир, но не знает, что чувствует. Он заботится о тебе в мелочах, но не решается предположить, что чувствуешь ты. Он не жесток, он просто еще не может справиться с той обезоруживающей силой, которую несет настоящая любовь. В этом моменте начинается таинственность, которую Юнг называл бы ответами из бессознательного. Он не говорит, но замечает, запоминает, меняется. Все в нем, от голоса до взгляда, начинает реагировать на твое присутствие, даже если он сам этого не осознает. Замечала ли ты, как он слышит твое «все хорошо» и понимает, что это не так? Как он запоминает мелочи, которые ты упоминала недели назад? Как его взгляд меняется, когда ты рядом? В этой тишине есть правда, сдача, присутствие. Это не детали, это знаки того, что его душа уже узнала тебя. Но настоящая любовь будоражит, лишает контроля и дезорганизует определенность. Мужчины часто сопротивляются этому, потому что не знают, как справиться с такими чувствами. Они убегают, молчат, создают дистанцию, но это не означает, что они не любят. Это значит, что их чувства настолько реальны, что пугают их. Ты чувствуешь это, потому что и твоя душа распознала правду, даже когда все кажется неоднозначным. Глубоко внутри тебя что-то говорит. Это не иллюзия, здесь есть что-то. Но почему же тогда больно? Потому что любовь, которую сознание еще не признало, порождает конфликт. Ты задумываешься, не преувеличиваю ли я, не обманываю ли себя. Но правда в том, что ты видишь больше, чем он, потому что смотришь душой. Карл Юнг учил нас, что мы проецируем на других то, что хотим найти в себе. И то, что ты видишь в нем, может быть отражением той любви, которую ты готова испытать, но пока не готова. Эта разница во времени между двумя душами причиняет боль. Ты уже там, где ему еще нужно быть. Но как узнать, действительно ли он это чувствует? Ответ не в словах, а в бессознательном, в том, как он меняется рядом с тобой. Как будто он становится более легким, более человечным, более уязвимым. Как будто с тобой он позволяет себе быть без масок, не зная, как это объяснить. Он чувствует, что может ослабить бдительность рядом с тобой. Именно тогда его взгляд смягчается, когда он действительно слушает, когда умолкает, но остается присутствующим. Когда он замечает, что ты подстригла волосы, даже не упомянув об этом. Когда он спрашивает о чем-то, что ты говорила давным-давно. Все это настоящие признаки, маленькие, но постоянные, потому что настоящей любви не нужны фейерверки.
Но если он все это чувствует, почему он не говорит об этом? Потому что настоящее чувство рождается не в царстве разума, а в бессознательном. А бессознательное не говорит словами. Оно действует через символы, инстинкты, непроизвольные движения. Он еще не понимает, но уже чувствует это. И ты должна это понять. Время души не совпадает с временем разума. Ты имеешь дело с любовью, рождающейся в глубинах его существа. Любовь, которая формируется, борется со стенами самозащиты. Любовь, которая может стать первой, коснувшейся его по-настоящему. Вот почему он колеблется, смущается, противоречит сам себе. Чувство сильнее рациональной способности его осознать, и это его дестабилизирует. Но неосознанная любовь самая настоящая, потому что не зависит от выбора или стратегии. Она просто случается. Юнг говорил, что если игнорировать бессознательное, оно управляет нашей жизнью, и мы называем это судьбой. Возможно, именно это происходит с ним. Его душа признает в тебе судьбу, даже если разум еще этого не понял. Когда это случается, все меняется. То, как он думает, двигается, как его мир перестраивается вокруг тебя. Поэтому не привязывайся к его словам, наблюдай за его действиями, как он воспринимает тебя даже посреди хаоса. Если ты чувствуешь себя сбитой с толку, это потому, что столкнулась с любовью, которая только рождается, но из самого священного пространства, где душа действует прежде сознания. И первый признак этого, возможно, ты уже видела, просто не назвала его. Но ты это сделаешь, потому что в следующие моменты ты погрузишься в глубокие знаки, которые Юнг учил воспринимать. Ты поймешь, как меняется его энергия с твоим присутствием, как он защищает тебя невидимо, как думает о тебе, когда тебя нет рядом. И почему, не имея смелости сказать об этом, он уже глубоко влюблен? Ты увидишь не то, что он говорит, а то, о чем кричит его душа в тишине. Возможно, в конце долгого пути ты обретешь понимание, что эта связь возникла гораздо раньше, чем кажется, и даже, возможно, не в этой жизни. Худу, ты когда-либо испытывала ощущение, что кто-то видит твою суть, не используя глаза? Есть ли в их взгляде нечто, что вибрирует на частоте, которую невозможно объяснить, но которую ты чувствуешь так глубоко, что на мгновение мир замирает, и ты оказываешься в центре внимания, не имеющего названия? Он быстро отворачивается, меняет тему или делает вид, что ничего не произошло, но это уже случилось. Его душа уловила этот момент. Истинная любовь, как учил Карл Юнг, не проникает в нашу жизнь через двери логики, она проникает через щели бессознательного. Поэтому так сложно управлять ею, ведь когда дело касается глубоких чувств, контроль – первое, что теряется. И то, что приходит вслед за этим, это то, что ты ощущаешь сейчас. Тихий вихрь, осознание существующей, но еще не высказанной связи, которая, возможно, никогда и не будет озвучена. Ведь сильнейшие чувства между двумя людьми не всегда находят выражение в словах. Ты замечала, как он наблюдает за тобой, когда думает, что ты не видишь, как он упоминает твое имя, сам этого не замечая, как собирает истории, чтобы позже рассказать их тебе, как затихает, когда ты рядом. Но это молчание особенное, это не отсутствие, а присутствие. Это те моменты, когда душа говорит, и ты чувствуешь это, даже если никто другой не замечает. Сколько раз ты вспоминала маленькие жесты, когда он внезапно появлялся, когда беспокоился о тебе из-за чего-то незначительного, или когда он был рядом в молчании, когда ты плакала внутри, а он, казалось, понимал, не произнося ни слова. Это знаки любви, зарождающейся в бессознательном, и часто она остается там, не став признанием. Но что, если это уже есть любовь? Что, если человек, смущающий тебя словами, уже признался через молчание? Ты вспоминаешь, как он защищал тебя на публике, пусть и ненавязчиво, или как его взгляд менялся, когда о тебе говорили.
В эти моменты его душа кричит в деталях, но он сам этого еще не осознает. Возможно, ему уже причиняли боль, возможно, он считает уязвимость слабостью и не знает, как справиться с чем-то столь искренним. Когда кто-то чувствует нечто настоящее, внутри что-то ломается и восстанавливается. И ты можешь этого не осознавать, но все уже меняется. Постепенно он начинает интересоваться твоими идеями, прислушиваться к твоему мнению, меняет тон голоса, адаптирует свои планы, и все это кажется случайным. Но это не так. Внутри происходит перестройка, потому что настоящая любовь изменяет все и делает это прекрасно. Ты когда-нибудь замечала, как это происходит? Мужчина, который обычно полон разума, вдруг становится задумчивым, более настоящим и неустойчивым. Это не нерешительность, а переход. Его бессознательное работает, разрушая старые защиты и освобождая место для нового, для тебя в его мире. И, возможно, он все еще борется с этим. Многие мужчины, испытывая настоящую любовь, начинают сдерживаться не потому, что не чувствуют, а потому, что чувствуют слишком много. Ты становишься больше, чем просто приятное присутствие. Ты становишься преобразованием, требующим от него взглянуть на себя по-новому, и это его пугает. Именно поэтому он противоречит себе, то приближается, то исчезает, иногда кажется далеким, но снова появляется именно тогда, когда ты готова сдаться. Это не совпадение, это реакция. Когда душа сталкивается с зеркалом, она может испугаться, но и очаровывается. И она возвращается. Она всегда возвращается. Юнг говорил о процессе индивидуации как о пути, на котором мы становимся теми, кто мы есть на самом деле. Этот процесс начинается, когда что-то или кто-то дестабилизирует нас настолько, что срывает наши маски. И ты можешь быть этим кем-то для него, потому что то, как ты прикасаешься к его миру, необычно, как будто ты активировала в нем чистоту, о существовании которой он и не подозревал, и он чувствует это, но пока не может назвать. Вот почему он меняется. Он относится к тебе не так, как к другим, противоречит себе только с тобой, в замешательстве только с тобой. С тобой он становится более искренним, более человечным, более беспорядочным. Это величайший знак, потому что настоящая любовь приходит не для укрепления эго, а для его разрушения и переформулирования. Возможно, ты ожидаешь четкого отношения, прямого жеста «я люблю тебя». Но, возможно, ты уже получила нечто гораздо большее, невольную капитуляцию. То, как он стоит, когда рядом с тобой, как он старается защитить тебя от мелких неприятностей, заботится о твоем распорядке дня, включает тебя в свою жизнь, не осознавая этого, ища твой взгляд в тишине. Это не игра, это душа в движении. Именно поэтому ты чувствуешь себя сбитой с толку, потому что видишь все это, но не слышишь подтверждения. Но ты не ошибаешься. Ты видишь сердцем, и в глубине души ты знаешь. Самая глубокая любовь редко выражается словами, она приходит с жестами, с чистотой, с ощущениями. Это когда он слышит твой смех и улыбается в одиночестве, когда тебе грустно, и ему хочется обнять тебя, даже если он не знает, почему, когда тебя нет рядом, но он все еще носит тебя в своем сознании, в своем теле, в том, как он существует. И если это не любовь, то что еще? Многие люди, не зная, как назвать эти признаки, в итоге игнорируют их, отдаляются, теряют, сдаются. Но только не ты. Ты почувствовала это, ты увидела это, и теперь должна решить, что с этим делать, потому что, возможно, он еще не готов признаться. Но ты готова понять, и правда в том, что когда две души встречаются на этом уровне, они уже едины. Даже без ярлыков, без определения, без обещания они уже начали танцевать. И этот безмолвный танец – это то, что мы называем судьбой. Но чтобы справиться с ней, требуется нечто большее, чем интуиция.
Она требует эмоционального равновесия, ясности ног, твердо стоящих на земле. Чувствительного сердца, да, но также и центрированного, потому что, не будучи подготовленной, ты можешь почувствовать все это и навредить себе. Возможно, пришло время задуматься, почему некоторые связи затрагивают самые глубокие струны нашей души и требуют от нас поиска путей к самопознанию, чтобы сохранить внутренний покой даже в бурю неопределенности чувств. Электронная книга, вдохновленная мыслями Карла Юнга, предлагает именно это – возможность воссоединиться с собой и обрести ясность ума, уделяя этому всего несколько минут в день. Эти практики, основанные на философии Юнга, оказываются легким, но глубоко преобразующим путем к силе души, особенно когда внешний мир кажется хаотичным и неустойчивым. Если ты когда-либо ощущала, что среди множества людей он меняется только в твоем присутствии, задавалась вопросом, почему его поведение с тобой особенное? Возможно, тебе близки идеи Юнга. Карл Юнг утверждал, что бессознательное порой создает симптомы, чтобы истина могла всплыть на поверхность. Это может проявляться в изменениях в поведении, необычных привычках, которые он сам едва осознает, и в жестах, которые он старается скрыть, но не может. Ты когда-нибудь замечала, как он избегает твоего взгляда, но все же ловит моменты, когда ты не смотришь? Это один из признаков неосознанной любви, когда взгляд, не обученный обману, задерживается на тебе, словно видит нечто священное, но затем отворачивается, испугавшись потеряться в этом чувстве. Этот момент истины для него является знаком уязвимости, которую многие мужчины считают запретной зоной, не потому что они не чувствуют, а потому что привыкли видеть в этом слабость. Однако, что если настоящая сила заключается именно в способности чувствовать и при этом оставаться? Если эта мысль отзывается в твоем сердце, стоит задуматься о том, что вы не одиноки в этом переживании. Такая связь, которая не требует слов, но ощущается глубже любой речи, встречается нечасто и потому может быть пугающей. Даже если он пытается придерживаться привычной рутины, его внутренний мир уже изменился. Ты наверняка заметила, как он стал более внимательным, как будто заботится о твоем благополучии, даже если не спрашивает об этом напрямую. Это не просто проявление доброты, это защитный инстинкт. Его бессознательное уже интегрировало тебя в его мир как важную часть. Когда ты рядом, в нем оживает нечто, что успокаивает и одновременно активизирует. Энергия, которая вносит хаос, но и восстанавливает. Иногда он может исчезать, не потому что не чувствует, а потому что испытывает эти чувства слишком сильно. Ему нужно время, чтобы попытаться привести все в порядок, не осознавая, что прежнее нормальное больше не существует. Ты вошла в его эмоциональную сферу, и это меняет все в его жизни, даже если он еще не сказал это вслух. Ты замечала, как он рассказывает о планах на будущее? Как будто ты уже в них участвуешь? Или когда он делится воспоминаниями, песней, фильмом, хотя ты и не присутствовала при этом, но это словно приглашение разделить с ним эти моменты. Ты чувствуешь, что что-то изменилось, даже если он все еще не выразил это словами. Возможно, он все еще колеблется, скрывается за масками, и в этом заключается разгадка. Любовь редко является уверенностью. Она приходит как внутренний разрыв, дискомфорт, несоответствие. Потому что все, чем они были раньше, более не подходит, а все, чем они будут, еще не готово. В это время ты становишься связующим звеном между его прежней и будущей версиями, мостом, через который он пройдет, если решится остаться. И это немаловажно. Он может казаться более чувствительным, более замкнутым, потому что часть его сущности уже переваривает то, что душа поняла, но эго еще не готово принять. Испытывала ли ты когда-либо подобное, это ощущение отсутствующего присутствия? Поделитесь этим с другими. Возможно, это поможет тем, кто испытывает схожие чувства. Любовь к человеку, запертому в собственных стенах, требует силы и терпения.
Ты не можешь заставить его сознание созреть раньше времени, но ты можешь наблюдать с состраданием и уважением ко времени его души. И в процессе этого ты тоже меняешься, становишься более внимательной, интуитивной, учишься чувствовать мир изнутри. Эта любовь делает тебя более живой и одновременно более одинокой, потому что трудно носить в себе чувство, которому еще не найдено название в другом человеке. Любить в тишине, ждать без обещания, заботиться без явной взаимности тяжело. Но что, если он постепенно отдает себя, даже не зная об этом? Обрати внимание на знаки. Как он начинает слушать тебя по-другому, ценить то, что ценно тебе, менять привычки, становиться более чувствительным к твоим эмоциям. Его душа пытается включить тебя в свою жизнь не как еще одного человека, а как того, кого он не хочет потерять. И хотя он может стараться сохранить видимость, его тело и глаза не лгут. Когда человек перестает говорить исключительно о себе, чтобы услышать, что ты хочешь сказать, это не просто случайность или вежливость. Это свидетельство зарождающейся привязанности. И осознав это, ты начинаешь понимать масштабы происходящего. И тогда ты сама начинаешь меняться, потому что больше не хочешь довольствоваться малым, не ищешь поверхностности, ведь осознаешь, что истинная глубина требует умения ждать, смелости и готовности защитить себя от возможной боли. Не каждый способен испытать глубокие чувства, даже если они зарождаются в его сердце. Твоя задача – различать, когда стоит остаться рядом, а когда лучше отпустить. Если ты дошла до этого момента, значит чувствуешь, что здесь есть что-то подлинное, заслуживающее более тщательного изучения, возможно, нечто большее, чем вы оба. И сейчас я хотел бы предложить тебе небольшую рефлексию. Если это послание затронуло тебя, попробуй найти одно слово, которое лучше всего описывает твои нынешние эмоции. Это может быть подтверждение, смятение, надежда, страх или просто правда. Это слово, хоть и кажется маленьким, несет в себе вселенную эмоций и может помочь тебе осознать то, что до сих пор оставалось невидимым. Любовь начинается тихо, невидимо, но со временем становится неизбежной, и игнорировать ее уже невозможно. Когда душа реагирует, тело, жизнь, судьба приходят в движение. И то, что происходит дальше, способно изменить все твое восприятие. Иногда перемены в человеке происходят так медленно и незаметно, что даже он не осознает, насколько стал другим. Эта трансформация начинается в глубине его сознания, в чувствах, которые он испытывает, когда ты не рядом, в мыслях, которые приходят к нему ночью в тишине, когда он невольно думает о тебе. Это могут быть мелкие детали. Запах, который напоминает о тебе. Фраза, вернувшаяся без видимой причины. Или повседневная ситуация, в которой он замечает твое отсутствие. Эти тихие знаки, хоть и не издают звука, являются самым сильным доказательством того, что его душа уже движется. Это не просто романтизация, а наблюдение за тем, как человеческая психика функционирует в своей сырой, необработанной форме. Юнг утверждал, что символы, живущие в бессознательном, оживают, когда активируются истинными эмоциями и начинают перестраивать нашу внутреннюю реальность. Ты становишься не просто физическим присутствием в его жизни, а эмоциональным символом, невидимой осью, вокруг которой все вращается. Эффект Зейгарник, доказанный психологический феномен, утверждает, что наш разум удерживает незавершенные задачи ярче, чем завершенные. Подумай о том, что происходит, когда чувства остаются незавершенными, когда любовь не находит своего выражения, когда связь ощущается, но не проявляется. Это превращается в постоянное присутствие, незакрытый цикл, который настойчиво требует завершения. Когда мужчина влюбляется, но еще не понимает этого, ты остаешься в его сознании как неоконченная последовательность, которая постоянно возвращается,
даже если он старается это отрицать. Помнишь тот момент, когда он отреагировал на что-то незначительное, непропорционально сильно? Это было не о конкретной ситуации, а о том, что копилось внутри, о чем он еще не успел задуматься. Юнг одним из первых заметил, как мы проецируем неразрешенные привязанности на живые фигуры. Когда ты появляешься в жизни мужчины и пробуждаешь в нем настоящие чувства, ты также активируешь его внутренние части, которые были в спящем состоянии. Ты становишься зеркалом, а каждое настоящее зеркало показывает и красоту, и раны. Это может объяснить, почему он иногда приходит к тебе с новыми силами, а потом отступает, почему может быть доступным в один день и отсутствовать на следующий. Любовь к тебе для него, возможно, стала неизбежным, но пугающим путем. Многие мужчины понимают, что любовь требует открытости, уверенности, стабильности, но не всегда готовы ее предложить. Представь, что происходит, когда они находят любовь, которая требует лишь присутствия. Они могут растеряться и начать меняться, не понимая почему. Возможно, у них пропадает аппетит, или они становятся более интроспективными, их мысли блуждают, но в то же время они становятся более человечными и хрупкими. Эти знаки реальны, они являются реакцией организма на происходящие психические изменения. Душа начинает писать новую главу, и в этой главе есть ты. Чтобы быть уверенной, что эти перемены связаны с тобой, обрати внимание на то, как ведет себя мужчина, когда тебя нет рядом. Если он упоминает тебя в случайных разговорах, если что-то сохраняет для того, чтобы рассказать тебе, если в моменты радости или боли он ищет твоего присутствия, это означает, что ты уже являешься частью его эмоциональной структуры. Недавние исследования показывают, что при формировании глубокой эмоциональной связи мозг активирует области, отвечающие за принятие решений, эмпатию и прогнозирование будущего. Тело начинает вести себя так, как будто этот человек уже стал частью жизненного плана. Вот почему он может говорить о будущем, и ты оказываешься там, даже если он не говорит об этом прямо. Ты находишься между строк, в намерениях, в недосказанности предложения, которое он не завершил. Если ты когда-либо испытывала что-то подобное, знай, что ты не одна. Твои слова могут стать поддержкой для других, потому что в одиночестве переживать такую любовь одновременно прекрасно и трудно. Важно помнить, что отсутствие явной демонстрации не всегда означает отсутствие чувств. Поведенческая наука показывает, что многим мужчинам не учили распознавать даже простейшие эмоции. Их эмоциональный словарь часто ограничен, и любовь, настоящая любовь, приносит с собой целый спектр новых чувств. Эта любовь может запутать и дезориентировать, ведь она открыла в мужчине то, о чем он, возможно, и не подозревал до встречи с тобой. В мире его мыслей царит тишина, наполненная отсутствием чего-то, что он отчаянно ищет. Ему не хватает близости, даже когда он окружен людьми. Голос, который звучит в его сознании, когда он пытается избежать контакта с окружающими, становится доказательством глубоких перемен, происходящих внутри него. Это не всегда произносится вслух, но отрицание или бегство не могут скрыть факта, что ты уже стала частью его внутренней трансформации. Возможно, ты задаешься вопросом: как долго это будет продолжаться? Ответ прост: до тех пор, пока он не будет готов принять это. Этот процесс может занять время, быть медленным и болезненным, вводить в заблуждение, но в то же время он может стать началом абсолютно нового, неожиданного пути. Ведь душа никогда не забывает, когда узнает нечто истинное. Даже те, кто не осмеливается заглянуть внутрь себя, не могут избежать этого знания. Исследуя глубины человеческих эмоций, ученые из Сиракузского университета в Соединенных Штатах выявили удивительный факт. Они обнаружили, что настоящая любовь активизирует те же области мозга, что и наркотическая зависимость, но с одним существенным отличием. Взаимная и зрелая любовь обладает терапевтической силой, преобразуя эмоциональные структуры мозга.
Она действительно исцеляет, но только тогда, когда выходит из глубин бессознательного и обретает пространство для существования. В данный момент твое присутствие, возможно, заключается в том, чтобы позволить себе чувствовать, а твоя роль — продолжать видеть. Ведь нет ничего ценнее, чем быть увиденным тем, кто еще не может увидеть себя. И если сейчас ты ощущаешь, что являешься тем отражением, от которого он избегает, но к которому возвращается, значит, ты уже вовлечена в самое сокровенное. Этот процесс эмоционального роста, через который он проходит, может быть невероятно глубоким. То, что он с этим делает, принадлежит ему, но то, как ты справляешься с тем, что чувствуешь, принадлежит тебе. И, возможно, последующие шаги помогут тебе лучше понять, что должно произойти. Ведь когда любовь перестает быть только внутренней и начинает проявляться в отношениях, наступает момент истины. Это момент, когда его молчание перестает ранить, а начинает подтверждать. Ты перестаешь искать внешние признаки, потому что все внутри тебя уже знает. Именно тогда ты понимаешь, что ему не нужно говорить «я люблю тебя», чтобы быть полностью поглощенным этим чувством. Есть любовь, которую невозможно выразить словами. Она проявляется в том, как человек изменяется, даже не осознавая этого. Ты видишь, как он начинает корректировать свои действия, как он обдумывает каждое решение, как он спокойно перестраивает свое расписание, избегает определенных ситуаций. Все это происходит не потому, что ты попросила, а потому что ты уже заняла место в его будущем. Он чувствует это, даже если не может объяснить. И здесь, на границе между тем, что уже есть, и тем, что еще не сказано, рождается истинное понимание любви. Она преображает еще до того, как ее назовут. Сколько раз ты ощущала это в воздухе, эту странную смесь отсутствия и присутствия, сомнений и уверенности, ожидания и встречи? Ты живешь отношениями, которые еще не начались, но уже существуют в каждом жесте, каждом изменении, каждом незаметном выборе. Ты стала точкой эмоционального влияния в его жизни, а это редко. Большинство людей проходит мимо, не оставляя следа, но только не ты. Ты стала таким присутствием, которое дезорганизует и в то же время раскрывает. Ты не просто затронула его сердце, ты пробудила его совесть. Это самая сильная и опасная часть любви, когда они начинают видеть себя по-другому через тебя. Это может быть освобождающим, но и пугающим. Многие избегают этого зеркала, предпочитая поверхностные отношения. Но ты с твоим молчанием, которое слушает, и присутствием, которое говорит, изменила все. Он почувствовал это, хотя и боролся. Он отрицал, пытался рационализировать, потому что душу не заглушить логикой. Возможно, он стремится сохранить внутренний порядок, придумывая оправдания, говоря себе, что это просто дружба, что ты заслуживаешь кого-то лучше, что он не может предложить тебе то, что ты ожидаешь. Но все это сопротивление, инстинкт самосохранения перед лицом неконтролируемого. Настоящая любовь требует капитуляции, перелома, разоружения защитных механизмов. Она требует принятия слабостей, отказа от контроля, принятия неопределенности. Это процесс смерти и возрождения эго. Ты видишь это, когда он начинает меняться, отдаляется от старых версий себя, меняет окружение, пересматривает ценности, и ты в центре этого не как требовательный человек, а как вдохновляющее присутствие. И это вся разница. Ты ничего не требовала, ты просто была. Это начало метаморфозы. Ты видишь этот процесс в простых жестах, когда он слушает тебя, смотрит с напряженным молчанием, показывает уязвимость, признает ошибки, говорит: «Я не знаю, как с этим справиться, но я пытаюсь». Эти моменты более искренни, чем любое отрепетированное заявление, потому что любовь, которая преображает, не наряжается в совершенство. Она проявляется в сырой человечности, в несовершенствах. И если ты зашла так далеко, это потому, что видела все это и осталась. Когда было бы проще убежать, ты чувствовала. Когда было бы удобнее игнорировать, ты решила увидеть, даже если он не давал никаких гарантий.
– это мужество. Смелость любить в чужое время, уважать чужой процесс, не забывая о своем собственном, держать свое сердце открытым, но твердо стоять на ногах, доверять невидимому. Но сейчас, возможно, ты устала и спрашиваешь себя, как долго еще оставаться? Как долго ждать ясности, которая, возможно, никогда не наступит? Это справедливые и необходимые вопросы, потому что никто не должен жить в вечном ожидании. Ты имеешь право на полную любовь, не только молча, не только между строк. Решение простое. Ясность, которую ты ищешь в нем, должна начаться с тебя. Спроси себя, помогает ли эта любовь мне расти и становиться более осознанной, верной себе, или вгоняет в ловушку роли, принижающей меня? Это честный ответ, который ты можешь дать себе, потому что любить того, кто не готов ответить взаимностью, может быть прекрасно, но и может стать тюрьмой. Карл Юнг однажды сказал, «Все, что мы отрицаем в себе, мы склонны проецировать на окружающих людей». Возможно, ты замечаешь в другом человеке ту часть себя, которая стремится к пробуждению. Он становится символом твоего бессознательного, твоей непрожитой и неисследованной стороны. Встретив его, ты сталкиваешься со своим собственным отражением, и это меняет все вокруг. Ведь когда осознаешь, что любовь к нему – это отчасти любовь, которую ты должна подарить себе, игра приобретает иной оттенок. Ты перестаешь ждать ответной реакции и начинаешь заботиться о том, что действительно принадлежит тебе. Оставляется поиск ответов на внешние вопросы. Ты погружаешься в строительство внутренней ясности. Именно в этом месте происходит нечто магическое. Тебе больше не нужны гарантии, ведь ты сама становишься уверенной в себе. И тогда он так или иначе чувствует эту перемену. Что-то внутри изменилось, ты больше не скована ожиданиями. Линшу, ты обретаешь подлинную свободу. Парадоксально, но именно в этот момент многие мужчины начинают обращать на тебя внимание. Ведь они, даже не осознавая, понимают, что женщина, которая раньше ждала ответов, теперь сама является ответом. Ты становишься центром своей собственной жизни, и это либо притягивает готовых к переменам, либо устрашает тех, кто еще не готов. Но в любом случае ты выигрываешь, потому что не теряешь себя, не изменяешь своим принципам, не подстраиваешься под эмоциональный мир другого, который еще сам не знает, что чувствует. Ты остаешься верной себе, и в этом, по мнению Жоана Педры, заключается истинное чудо осознанной любви. Это когда ты любишь, не изменяя себе, и это становится твоей силой. Если ты дошла до этого момента, не уходи, не подумав о том, как можно превратить все эти чувства и осознания в практический план жизни. Как ты можешь использовать все, что узнала и почувствовала, для укрепления себя? Не только чтобы лучше понять его, но и чтобы создать внутри себя пространство для расцвета такой любви. Пространство, наполненное присутствием, развлечением, заботой. Не только по отношению к другому, но прежде всего к себе. Если чувствуешь, что готова к этому, знаешь, что впереди тебя ждет глубокое преобразование. Теперь пришло время не просто чувствовать, но и действовать. Возможно, впервые ты будешь делать это по-новому, спокойно и уверенно. Когда все затихает, что остается внутри? Карл Юнг учил нас, что глубокие привязанности не исчезают со временем. Истинность не испаряется, она либо преображает и взращивает, либо ранит, даже если никогда не материализуется полностью. Поэтому то, что ты почувствовала, должно выйти за пределы размышлений и стать действием, потому что боль нереализованного не лечится ожиданием. Она излечивается осознанием и направлением. Вот стратегический план для тех, кто хочет глубоко применить все, что поняла о себе и своих чувствах. План, рожденный из умения слушать свою душу и мужества быть собой, даже если другой пока не знает, как тебя найти. Первое. Прими свои чувства без фильтров.
Прежде чем сделать шаг, честно признайся себе в том, что именно ты чувствуешь, не осуждая, не романтизируя и не преуменьшая. Может быть, это желание, любовь или идентификация. Может быть, это все вместе. Признание своих чувств – это первый акт власти души. Юнг говорил, что неосознанное управляет нами как судьба, и это относится к тому, что ты чувствуешь. Возьми ручку и бумагу и запиши все, что приходит в голову. Признайся в том, что никогда не говорила вслух, что движет тобой и парализует. Прочитай это вслух себе, это станет твоей настоящей отправной точкой. Второе. Определи, что из этого является твоим и что проекцией. Мы часто видим в других то, что хотим видеть в себе. Они становятся символом той части нашей души, которую мы еще не пробудили. Поэтому спроси себя, что в них так привлекает и что они символизируют для тебя. Третье. Создай ритуалы эмоциональной устойчивости. Пока он еще не принял решение, нужно создать внутри себя устойчивый центр. Начни с простых ритуалов, несколько минут тишины в день, плейлист, который соединяет тебя с твоими чувствами. Четвертое. Оценивай